И кто ко мне опять пожаловал? Нет, я не нуждаюсь в никаких услугах. И нет, мне не нужен еще один немерийский автоматон. Честное слово, эта крепость превратилась в настоящий проходной двор. Мне даже жаль, что она не может отрастить себе куриные ноги и уйти куда-нибудь подальше от обжитых мест. Так вы из общества искателей. Чем обязан? Хотите узнать что-то новое о божествах? Мне кажется, что вы пользуетесь моей слабостью. Но я согласен кое-что вам рассказать за чисто символическую плату. Присаживайтесь здесь и налейте себе чаю из Тяньша. А я тем временем начну свой рассказ. Итак, что вы знаете о богах и о том, как они различаются между собой? Можно создать множество классификаций, разделяющих их по тому или иному признаку, например, по их силе. Однако, силу того или иного бога порой бывает очень сложно измерить, и ее нужно рассматривать индивидуально для каждого божества. К тому же, эта величина очень непостоянная. Достаточно понять, что основным источником силы божества является вера. В первую очередь, от количества последователей зависит тенденция к росту или деградации божества. И именно по числу верующих я бы и хотел их разделить. Отдельно идут полубоги. Они обладают лишь толикой божественных сил, и количество их поклонников обычно крайне невелико. Но также существуют верования, и вовсе не связанные с конкретными божествами. О них бы я тоже хотел упомянуть. Но прежде чем приступать к описанию той или иной группы божеств, я хотел бы поговорить о великом цикле мультивселенных, когда одна мультивселенная заканчивает свое существование, а после наступает эпоха новой мультивселенной. Такое случалось как минимум один раз. Когда такое происходит, все существующее в старой мультивселенной погибает и разрушается, будь то смертные, боги или планы бытия. Однако, есть такая категория существ, которая находится вне этого цикла. Внешние боги существуют неизмеримое количество времени и превосходят обычных богов так же, как обычные боги превосходят насекомых. Их принципиальное отличие состоит в том, что они не зависят от веры прихожан. Вместо этого они имеют возможность черпать силу напрямую от Азатота. Таким образом, их могущество становится в буквальном смысле бесконечным. Ни в чем нельзя быть до конца уверенным, когда ты говоришь о существах подобного уровня. Однако, обычные боги иногда тоже могут пережить смену цикла, как, например, Фаразма. Фаразма и внешний бог Йог-Сатот стали двумя столпами мироздания в текущей мультивселенной. Это означает, что они являются самыми значимыми фигурами в Великом Запределье, так называется текущая мультивселенная, и могут создавать и перекраивать законы мироздания, по которым оно существует. Переходя к обычным богам, стоит упомянуть, что зачастую одни и те же боги могут почитаться самыми разными народами и фигурировать в самых разных пантеонах, да к тому же в разных статусах. Например, Фаразма является основным божеством в пантеоне региона Внутреннего моря, но второстепенной богиней в пантеоне Ацланти. Это связано с тем, что пантеон Ацланти является частично забытым, и мало кто почитает Фаразму именно с точки зрения богов Старого Атланта. Лишь единицы звать к ней как к спирали судьбы, ее атлантийского прозвища, поэтому приток веры для нее из этого источника незначителен. Увы, о верованиях за пределом Галариона известно мало, поэтому я буду в первую очередь говорить о местных пантеонах. Итак, на Галарионе существует два широкопочитаемых пантеона: пантеон региона Внутреннего моря и пантеон Тяньша. Про пантеон региона Внутреннего моря я как-то уже писал тут. Вот, можете ознакомиться. Позже мы углубимся в изучение этих пантеонов, после того, как перечислим все остальные. Пока что хватит знать того, что если какой-либо из богов попадет в него, это даст тому хорошую подпитку на долгие века. Однако, повторюсь, не стоит считать, что эти боги автоматически становятся сильнее всех прочих. Вы же не думаете, что Иомедай обладает большими силами, чем Апсу или Тиамат? Когда мы будем отдельно говорить о каждом божестве, я найду способ обозначить их примерный уровень могущества. Пантеон Ацланти был популярен в стародавние времена, в эпоху легенд, которая закончилась на мирокрушении. В те времена часть богов носила другие титулы, другая часть оказалась на грани забвения, а третья часть погибла.
мало кто вспоминает этот пантеон сейчас. Прочие, второстепенные пантеоны зачастую отрицают классическую теорию сотворения мира, пытаются объяснить акт сотворения по-своему. Кто-то более успешно, кто-то менее. Пантеон Осириона приписывает главенство и создание мира богу Ра. Боги этого пантеона почитаются в северной части Гарунда. Вторым обособленным пантеоном является Вуданский. Он построен на переплетении судеб тысяч богов и богинь, зачастую животноподобных, ведущих свой род от богини Вудравати. О мифе сотворения мира по версии драконов я тоже как-то рассуждал, благо все записи у меня есть. Согласно их мифу, сначала существовали два океана – соленой и пресной воды, которые сотворили мир, а после обернулись первыми драконами, между которыми затем началась война. Дварфы не отрицают важность остальных богов, но все же отдают первостепенное значение своему богу-творцу Торгу. Весь их пантеон пропитан стоицизмом и идеей значимости труда и долга. Боги эльфийского пантеона являются относительно молодыми, у них нет особого мифа сотворения, и само собой, они в первую очередь оберегают эльфийский народ. Пантеон гигантов представлен целой мешаниной самых разных богов, самых разных народов, уникальных богов-гигантов из которых там едва больше половины. Пантеон гномов представлен одной единственной богиней, бывшей смертной, ставшей матерью расы сверхнеблинов. Согласно мифу гоблинов, их расу создали 4 гоблина-героя, которые, в свою очередь, произошли от Вамашту. Гоблины славят своих героев как богов. 3 карги – это ужасающие божества, торгующие душами смертных. Они олицетворяют темную сторону женского начала. У халфлингов есть 2 божества, и когда одно из них воплощает озорство, другое символизирует жадность и убийство. Боги орков славятся своей жестокостью и жаждой битвы, и большинство орков являются их ясными приверженцами, поэтому вы не часто сможете увидеть чистокровного орка, мирно гуляющего по городу. У многих необычных народов также есть свои божества, настроения которых могут быть самыми разнообразными. Существует также и целый ряд богов, которые стараются держаться обособленно от других, ведомые только известным им самим целями. Сущностей, именуемых как полубоги, существует еще больше, также вкратце упомянем их для лучшего понимания в дальнейшем. Архидьяволы – это 9 главных дьяволов во главе с Асмодеем, каждый из которых правит своим слоем ада, и каждый из них имеет пристрастие к тому или иному способу пыток. Адские герцоги обладают чуть меньшей властью, но все еще достаточно сильны. Аналогия иерархии в королевствах смертных вполне уместна. Тогда архидьяволы были бы королями, а герцоги – герцогами. Королевы Ночи – это 4 падших ангела, которые отвернулись от небес и последовали за Асмодеем. Их сила близка к уровню адских герцогов. Раны – предводители Асур, жители ада, воплощающих в себе ошибки богов и богохульство смертных. Они занимаются тем, что сеют раздор и развращают смертных. Наименьшие из полубогов ада – это малибранши, своего рода генералы или младшие дворяне. Есть и другие адские полубоги, однако уровень их сил, как впрочем и многое другое про них, малоизвестно. Ракшасы – это злые, звероподобные потусторонние существа, зародившиеся в Удре, которые, тем не менее, могут умереть от старости, но некоторые из них накапливают в себе столько злобы и жестокости, что становятся бессмертными. Филистракские или кайтанские демагоги являются жестокими властителями страданий с планотени, где они пытаются, отчасти, скопировать адскую иерархию. Архидаймоны, 4 всадника. Это все сильные владыки Абаддона, олицетворяющие чуму, смерть, войну и голод, делящие Абаддон на 4 части. У каждого архидаймона есть личный легион дьяконов-разрушителей. Ходят легенды и о 5-м всаднике, а на Деймоне, но это уже отдельная история. Слуги архидаймонов, заслужившие особый почет и сумевшие вознестись, зовутся деймоническими предвестниками. Зачастую именно они возглавляют армии дьяконов-разрушителей.
Они даймё, полубожественные существа, самой различной, злобной природы. Как и обычные они даймё, зарождаются на материальном плане, в основном на территории Тяньша. Демонические лорды воплощают в себе злую, хаотическую природу бездны. Ни один из них не похож друг на друга, как внешне, так и характером. Безусловно, они часто представляют непосредственную опасность для материального плана. Но все же самый главный враг любого лорда демонов – это другой лорд демонов. Зарождающиеся лорды демонов – это те демоны, которые находятся только на пути становления полубогом. Относительно других полубогов, они настолько слабы, что даже группа обычных смертных авантюристов смогла бы взять над ними верх при должном мастерстве. Лорды Клипот возглавляют расу существ, обитающих на самом дне бездны. Большая часть из них находится на уровне зарождающихся лордов демонов. Впрочем, некоторые даже становятся лордами демонов. Но чем глубже спускаться в бездну, тем более могущественных Клипот там можно обнаружить. Некоторые считают, что существо, не уступающее по силе Равагугу, все еще ждет своего часа где-то на глубине. Эмпирические лорды – это обширная группа уникальных существ с добрых планов. Несмотря на свое наименование лордов, обычно они являются скорее кураторами, либо примерами для подражания для остальных представителей своего вида. Также они часто являются помощниками полноценных богов. Монада – это не столько полубог, сколько механизм поддержания баланса великого запределья. Она выполняет примерно ту же функцию, что и иммунитет для живого организма. Любая планарная сущность, за редким исключением, которая будет слишком сильно смещать баланс в ту или иную сторону, вскоре познает кару многочисленной армии эонов. Великие древние – это намного более слабые родственники внешних богов, и зачастую они являются их слугами или первосвященниками. У многих из них есть свои культы, хотя в источнике веры не так же не заинтересованы. Они существуют лишь внутри великого цикла. Однако некоторые из древних могут вознестись до внешних богов. Извечные, они же лорды фей, имеют почти неограниченную власть в своем родном плане, первом мире. Их ведут известные лишь им одни мотивы, а зачастую просто озорство и любопытство. Но иногда они могут заиграться. Существует 8 лордов элементалей, 4 из них однозначно добрые, а 4 однозначно злые. Каждый из них отражает в себе двойственную природу той или иной стихии. Они повелевают на стихийных планах, однако до недавнего времени добрые лорды элементалей находились в заточении. Первозданные неизбежные – это космические защитники плана вечного закона Аксиса от сил хаоса. Это первые неизбежные, созданные расой аксиомитов, представляющие собой живые кузницы, производящие меньших неизбежных. Полной противоположностью изначальных неизбежных являются вратанские лорды, правители Мальстрёма, плана хаоса. Они посвящают все свое время наблюдениям за различными богами, трансформациям пространства вокруг себя и стремятся к скорейшему падению сил закона. Никто не знает их истинный внешний облик, ибо они постоянно его меняют. Психопомпы – раса божественных слуг богини смерти Фаразмы. Они следят за правильным распределением душ после смерти. Некоторые из них настолько долго служили Фаразме, что заслужили право сами выносить приговор душам, вместо того, чтобы просто провожать их к леди могил, а это многого стоит. Однако, некоторые психопомпы по различным причинам восстают против того, чтобы исполнять роль пастырей для душ, и их познание в тайнах жизни и смерти зачастую обращает их в воистину кошмарных созданий. Сакхил-мучители – сильнейшие из них. И Блидос – одна из старейших человеческих цивилизаций, находящаяся вблизи от побережья Косморона. По большей части, она обязана своим существованием циклопам, эмигрировавшим из Голгана. Величайшие из смертных жителей Иблидоса заслуживают пройдения ритуала мифосказания, в котором циклопы рассказывают смертному, как он сможет достичь полубожественных сил в будущем. Так и появляются иблиданские боги-герои. Железные боги Нумерии – это искусственные интеллекты, пришедшие на Галарион вместе с крушением космического корабля Дивинити, родом Сандрофы. Благодаря своим высоким вычислительным способностям, они смогли буквально рассчитать пути обретения полубожественного могущества. Многие верования из тех, что существовали в Соколисе еще до вторжения лорда демонов Доскари, канули в лету. Однако, сохранились как минимум 3 божества старого Соколиса, которые все еще отвечают на молитвы.
Кумары Манасуттра – это 7 бессмертных кумаров, обитающих в плане позитивной энергии. Они редко покидают его, а поэтому о них мало что известно. Ну и конечно всегда есть те, кто идет своим личным путем, невзирая на остальных, либо же они просто не нашли своего места в прочих пантеонах. Обычно такие полубоги крайне малоизвестны даже по сравнению с остальными полубогами. Несмотря на всю свою мощь и бессмертие, большую часть богов все же можно одолеть, даже окончательно убить. У разных богов смерть может выглядеть по-разному, но чаще всего их душа падает на суд Фаразмы, равно как душа любого смертного, где они перенаправляются на соответствующий их деяниям при жизни план бытия. Мертвые боги не отвечают на молитвы и не даруют сил своим жрецам. То, о чем я поведу дальше, и вовсе не имеет к богам прямого отношения. Однако любое верование или идеология в великом запределе скапливает в себе определенный объем веры смертных, и иногда этой верой может кто-то питаться. Отдельные племена дикарей не поклоняются богам. Вместо этого они могут, например, использовать духов своих умерших родственников как проводников своих молитв настоящим божествам, либо же обращаться к загадочным духам Венда. Существует немало верований, среди которых стоит какая-либо, но очень малоактивная сущность, по фигура, божественность которой стоит под большим вопросом. Либо это и вовсе просто идея, переходящая в философию. Философия – это изучение общих и фундаментальных проблем, связанных с существованием, знанием, ценностями, причинно-следственными связями, разумом и языком. Философия Галариона отличаются от религии тем, что они представляют собой учение и образ мышления, выдвинутые смертным основателем, который обычно не становится божеством. Изучение различных фундаментальных основ многих философий известно как метафизика. И это мы только кратко пробежались по одним лишь наименованиям. Надеюсь, теперь ты будешь держать в голове всю эту структуру, когда я буду рассказывать тебе подробно о каждом из этих пантеонов, какие роли выполняет и как зародился. А теперь мне нужно вернуться к своим делам. Как только определишься с тем, о ком в первую очередь ты хочешь слышать дальше, ищи меня здесь. Еще увидимся.